Как сохранить брак? Как сохранить отношения? Друзья, наверняка вы множество разных советов слушали о том, как себя вести, что говорить, что делать на постоянной основе и так далее, и так далее. Знаете, все на самом деле гораздо проще, друзья. Я подробно раскрыл это в видео, которое вы найдете на моем канале с одноименным названием «Как сохранить брак или отношения». Оно продолжительностью чуть, полчаса, в общем, да. Там конкретные прикладные рекомендации пошаговые. Это квинтэссенция моего консультативного опыта, практики и в том числе личной жизни. Заходите, смотрите, пользуйтесь в конце концов. Делайте свою жизнь лучше. Да, немножечко, как говорят, спойлер. На самом деле все начинается с вас. С того, насколько хорошо вы понимаете и знаете себя. С этого, как ни странно, начинается вопрос о взаимоотношениях с другими людьми, с партнерами, по браку и так далее. В общем, жду вас на своем канале.